Создатели шоу-дуэта до самой премьеры скрывали имя второго ведущего, согласившегося составить компанию Николаю Баскову, и рассекретили его по всем правилам игры, которые сами придумали. Все участники нового музыкального гала-шоу телеканала «Россия-1» не знают, с кем им предстоит петь. Первым выступлением вслепую стал дуэт Баскова и Сергея Лазарева. Популярные певцы не скрывали удивления от встречи друг с другом. До начала выступления Басков признался, что много лет ведет музыкальные шоу, но никогда не был так заинтригован, как сейчас. Оба артиста пели в наушниках, где звук голоса партнера был сильно измен. «Хочу признаться, мне обещали, что я буду вести это шоу с кем угодно, но только не с тобой. Когда в моих наушниках звучал твой измененный голос, я подумал, господи, что это за скрип какого-то колеса повозки», говорит Николай Басков Сергею Лазареву. И в ответ получает не менее колкие замечания. Как вы поняли, это шоу будет вести талантливый юморист Николай Басков и талантливый вокалист Сергей Лазарев, иронично парирует Лазарев. Ведущие первыми поделились впечатлениями от дуэтов. По словам Николая Баскова, проект взял все самое лучшее из вокальных шоу и умножил это на 2. В новом шоу нет вторых и третьих дублей, артисты выходят на сцену и поют под аккомпанемент оркестра. Убедиться в этом вы сможете, посмотрев полный выпуск дуэтов в эфире телеканала «Россия-1» и на платформе «Смотрим». Еще больше интересных новостей в нашем Инстаграм и Телеграм-канале _смотрим_ру.